я не хочу. Мы еще едем. Это кнопка. Да. От другого самолетика. Да, от другого самолетика. Дамы и господа, наш самолет готов к взлету. Просим вас убедиться, что все электронные устройства переведены в авиарежим или выключены. Ремень безопасности застегнут, спинка кресла в вертикальном положении, столик убран. Желаем приятного полета. Ladies and gentlemen, the aircraft is ready for takeoff. Please ensure that all electronic devices are turned to flight mode or switched off. Your seatbelt is fastened, your seat is in upright position, and your tray table is stowed. To wish you a pleasant flight. Мы взлетаем. Мам, мы взлетаем. Дай-ка мне твою бутылочку. Нету мама бутылочки. Есть. Выпила. Я выпила. Яна, посиди спокойно. Сейчас тетя подойдет.
до Красноярска 4 часа 30 минут. В полете мы предложим вам ужин, а также товары магазина SkyShop. Обращаем ваше внимание, что ассортимент товаров расширен закусками, прохладительными и слабоалкогольными напитками. Парфюмерию, косметику и сувениры можно приобрести после обслуживания питания. Будем благодарны за ваше предложение и отзывы о качестве предоставляемых услуг. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, the flight time to Krasnoyarsk is 4 hours 30 minutes. During the flight, we will serve you dinner and all purchase items from the SkyShop. Please note that the range of products is expanded by the choice of snacks, soft drinks and alcohol beverages. Perfumes, cosmetics and souvenirs are available for purchase after the whole service has been completed. We will appreciate the comments and feedback about the quality of our service. Thank you.
Надеемся, что все электронные устройства переведены в авиарежим или выключены. Ремень безопасности застегнут. Спинка кресла в вертикальном положении, столик убран. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, the aircraft is ready for landing. Please ensure that all electronic devices are turned to flight mode or switched off. Your seatbelt is fastened, your seat is in upright position, and your tray table is stowed. Thank you. Дамы и господа, наш самолет совершил посадку в Красноярске, аэропорт Емельянова. Местное время 4 часа 32 минуты. Разница во времени между Санкт-Петербургом и Красноярском составляет плюс 4 часа. Температура воздуха плюс 12 градусов по Цельсию. В интересах вашей безопасности просим вас оставаться на своих местах с застегнутыми ремнями до выключения табло «Застегните ремни». Пожалуйста, при выходе из самолета не забывайте свои личные вещи. Обращаем ваше внимание, что первыми к выходу приглашаются пассажиры класса бизнес. Уважаемые гости, нам было очень приятно принимать вас сегодня на борту нашего самолета. Наш экипаж от всей души благодарит вас за полет авиакомпании «Россия». Надеемся, что сегодняшний полет доставил вам удовольствие. Будем рады новой встрече с вами. До свидания. Ladies and gentlemen, our aircraft has landed at Krasnoyarsk, Yemelyanova Airport. The local time is 4:32 a.m. and the time difference between St. Petersburg and Krasnoyarsk is plus 4 hours. The temperature is plus 12 degrees Celsius. To ensure your safety, please remain in your seat with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is off. Please ensure you take all your belongings with you while leaving the aircraft. Please note that we invite to exit the aircraft business class passengers first. Dear guests, we've been very glad to host you today on board our plane. Our crew sincerely thanks you for flying with us airlines. We hope that you enjoyed your flight and look forward to see you again. Thank you. Goodbye.
думать, это